Уважаемые друзья, я сегодня вам расскажу про гигиену спальни. Вы задумывались о том, на чем вы спите, как вы спите, какая атмосфера, какой антураж, освещенность или наоборот темнота? Наверное, нет. А крайне необходимо создать комфортные условия для сна. Это может, с одной стороны, существенно улучшить ваш сон, а с другой стороны, существенно ухудшить ваш сон. Я буквально пару дней назад недавно приехал в Питер. Очень хороший пятизвездочный отель в центре Питера. Захожу, прекрасный ресепшн, люстра, не знаю, может, за 1 000 000 рублей висит. Ну, за 500 000 абсолютно точно. Везде мрамор, везде гранит. Ну, в общем, просто вот все супер, да? Захожу в номер, дорогая мебель, в общем, все цивильно, прекрасный санузел. Сажусь на постель и чувствую, а я умею чувствовать, что это такой позорный банель. Ну, банель — это такие старые большие пружины, которые уже лет, наверное, 40 производит наша промышленность. Я сначала не поверил своим ощущениям. Думаю, ну как в таком отеле такой матрац? Я поднимаю простыню, нахожу наклеечку на матраце, читаю «Город ковров, изготовитель». Захожу, набираю модель матраца, идеал там что-то такое, 5000 рублей. Знаете, дотрагиваюсь до подушки, а там такой скомканный такими большими клочьями синтепон, вот свалявшийся весь. Да? Я тоже снимаю наволочку, нахожу наклеечку на подушке, нахожу название, 300 рублей. Ну вот до какой степени люди, которые этот отель делали, они не понимали, зачем человек едет в отель. Он что, едет смотреть на люстру? Он на гранит, так сказать, на хороший санузел там посмотреть едет? Он едет в основном поспать и отдохнуть в отеле, да? Так, а вот вы к себе домой в спальню заходите. Вы в спальню зачем заходите? Поработать на гаджете, посмотреть телевизор, почитать книжку, поперебирать там, поливать цветочки, погладить любимую собаку или все-таки поспать. Да? Потому что пока вы все вот это вот сделаете, о чем я вам сказал, уже сон и пропадет. То есть на самом деле спальня должна быть для сна. А она начинается с кровати. Ну и давайте мы сначала поговорим про кровать. Матрац. Он желательно, чтобы был как можно более широкий. Если на матраце лежат 2 человека, двухспальный матрас, стандартный двухспальный матрас — это ширина 140 сантиметров. На каждого человека сколько приходится? 70. А между прочим, 70 — это стандартная ширина детской люльки. Вот посмотрите где-нибудь в интернете, купить детскую люльку, вы увидите, ширина детской люльки 70 сантиметров. То есть на каждого из спящих приходится по 70 сантиметров. А сосед брыкается, сосед там переворачивается, сосед сопит, храпит и прям вам над ухом. То есть желательно кровать, чтобы была 180, а лучше 2. Или можно даже 2 кровати поставить рядом, каждая, допустим, по 90 или по метру. То есть чем больше у вас будет пространства для сна, тем более комфортно вы будете спать. Матрац должен быть анатомический или ортопедический. Он должен повторять контуры вашего тела. Основное заблуждение для людей — это то, что матрац должен быть жестким, и он будет, наверное, более полезен. Иногда человек приходит на консультацию и говорит: доктор, вот я тут сменил на матрац, он, конечно, везде мне давит, и все, я отлеживаю, но это же так полезно, там же кокосовая плита. И, боже мой, это вот наши Рахметовы, они вот еще с гвоздей, наверное, пошло, что спать на гвоздях и плитах. Я думаю, что это пошло с тех пор, когда у нас вся страна спала на таких продавленных панцирных сетках, если вы помните, конечно, да? Так вот, под такую эту сетку подкладывали доски, чтобы просто была ровная поверхность. И на этом было все-таки лучше спать, чем в гамаке, потому что вообще все болело, да? На самом деле иностранцы все, когда узнают, что у нас основные матрацы покупаются жесткие, они думают, ну это вот вам россияне, они такие, да? На самом деле все спят на мягких матрацах. Конечно, он должен быть не супер мягким, чтобы не проваливался. Ясно, что если человек весом, допустим, в 150 килограмм ляжет на мягкий матрац для него, и он как гамак станет, да, как та же панцирная сетка, это будет плохо. Но для каждого веса есть своя плотность матраца, и все-таки, если стандартный человек в районе 70-80 килограмм, мягкие матрацы вполне выдерживают контуры человека. И вот это, собственно говоря, основная задача, чтобы давление матраца распространялось по всему телу, а не просто там в 3, 4, 5 точках касалось. То есть матрац должен быть настолько мягким, чтобы он был комфортен, но при этом сохранял свои ортопедические свойства.
Вообще выбирайте матрац у просто достойных производителей. Обычно они дорожат своим качеством. Ведь вы же не полезете внутрь матраца, вы не начнете там его разрезать, смотреть слои, считать пружины, да, 1000 их там или 1500 на метр, да. То есть все-таки нужно верить производителям. Если это качественный производитель, он делает качественные матрасы в своем диапазоне, скажем так, цен и в своем диапазоне комфорта. Подушка. Если вы возьмете старую перьевую подушку, особенно которую никто не стирал, а бывает ее годами не стирают, и посмотрите под микроскопом, вы увидите на кусочках перьев высохшее мясо, по ним будут ползать всякие клещи, там будут грибки, пухоеды. Это такой свой мирок. Значит, эти клещи, извините, какают, бактерии поедают эти какашки, вырастает плесень, потом этой плесенью питаются эти же там какие-то еще другие жучки. То есть такой мирок свой, да. Более того, когда человек спит, у него из головы всасывается в подушку 200-300 мл жидкости каждую ночь. И создается влажная, теплая атмосфера на вот этих гниющих перьях. Да? И когда вы последний раз стирали свою подушку? Да, наверное, уже и не помните когда. А вы когда последний раз стирали свое, извините, нижнее белье? Ну, наверное, каждый день. Так на этой подушке мы 8 часов в день проводим. И если мы ее не обрабатываем, если она из плохих материалов, то в конце концов, допустим, через те же 3 года, если подушку не обрабатывать, в ней может жить до 13 видов грибков. И в частности аспергиллюс, который вызывает астму. То есть приступы удушья. Человек каждый раз ложится, получает приступ астмы, бежит с утра к доктору, говорит, помогите, доктор помогает, человек что-то пьет, потом опять ложится, опять вдыхает аспергиллюс, и опять приступ астмы. Да? То есть вот к чему может приводить плохая подушка. Значит, подушки должны быть или из хороших синтетических материалов, или из натуральных, но очень качественно выделанных. Но более того, за этими подушками нужно следить. То есть наволочки желательно стирать раз там в 3 дня, ну как любое фактически наше нижнее белье. Подушку желательно раз в месяц тоже обрабатывать в соответствии с тем, что говорит производитель, или стирать, или сушить, специальные методы обработки есть. То есть за этим нужно следить. Что касается формы подушки, в идеале она должна быть контурной, то есть она должна держать форму и повторять тоже контуры шеи и головы. Но это очень индивидуально. Вот как выбирать обувь? Да? Надо пойти в магазин и выбрать. Даже очень хорошее качество обуви у кого-то колодка не подходит. Так и если вы выбираете подушку, да впрочем и матрац, вы пойдите в приличный салон, и вам дадут полежать на матрацах, вам дадут полежать на подушках, полежите на спине, полежите на бочку по 5 минут, и вы поймете, так же как с примеркой обуви, примеряйте себе подушку и, соответственно, выберите ее. Ну вот, собственно говоря, мы выбрали кровать широкую, большую, с хорошим матрацем, с хорошей подушкой. Что касается одеяла, тоже желательно выбирать или из, ну по крайней мере не старое ватное одеяло, или из современных синтетических материалов, или, допустим, из шерсти, но если только у вас нет аллергии на шерсть, или, допустим, с того же пуха, но только помните, что тоже нужно, чтобы хороший выделанный пух был, и, соответственно, его обрабатывать надо. То есть нужно поддерживать гигиену кровати. Это как наша ночная одежда, которой тоже нужно ухаживать. Следующее, вся спальня. В спальне должно быть темно. Не должен мигать ваш телефон прямо у вас около глаз. Не должен мигать телевизор, не должны светиться часы. Это все мешает и отвлекает. Более того, если у вас какие-то яркие ночники висят, банально свет подавляет продукцию мелатонина. Или у вас, допустим, окно без хорошей шторы, и оттуда просто неоновая реклама вам прямо в глаза светит. Или если, допустим, летом вы встаете, ведь светает в 3:30 утра, а в 4 уже восход солнца. Солнце начинает светить вам банально в глаза, падает продукция мелатонина, вы просыпаетесь в 4 утра и думаете, боже мой, какой кошмар, я мог еще 2 часа поспать или 3. То есть нужно светоотражающие шторы в идеале, чтобы вы их задернули и не понимали, а что происходит снаружи, там день или ночь. Выключить все, что возможно непосредственно у себя в помещении, чтобы была максимальная темнота. Но если это, конечно, не маленькие дети, где там маленький ночничок, и то не в прямом видении, чтобы он где-то там за тумбочкой был, светился и такой рассеянный свет давал. Но в идеале лучше спать в темноте. Следующее – это тишина. Уберите тикающие часы, уберите какие-то там прочие вещи, которые создают какие-то звуки. Если у вас на улице шумит, поставьте трехслойные стеклопакеты. Тишина – это очень важный аспект вопроса. Если у вас за стенкой, допустим, все время телевизор, соседи смотрят телевизор или ругаются, возьмите генератор белого шума. Это такой специальный прибор, который подает
такой шум прибоя, шум ветра, шум дождя, они перебивают значимые информационные шумы, и человек гораздо легче засыпает. Ну и, может быть, еще скажу про атмосферу в спальне, температурный режим. Но если, понятное дело, воспользуйтесь кондиционером. Но еще очень важно, особенно в отопительный период, использовать увлажнители воздуха. Дело в том, что влажность очень низкая, до 30%. И все сохнет, слизистые сохнут, нос заложен становится, потому что слизистые реагируют отеком в ответ на сухость. В общем, все не очень хорошо. Но вы можете поставить ультразвуковой увлажнитель, прямо поставить, что он будет поддерживать 60-70% влажности, и он в течение ночи сам очень тихо, он практически не шумит, будет испарять атмосферу влагу, иногда 3-4 литра может испарить за ночь, и вы будете спать в комфортной обстановке. Значит, должно быть тихо, прохладно, хороший чистый воздух. Ну, кстати, еще уберите из спальни все ковры, все цветы, все книжные полки. Это все пылесборники, и всем этим вы дышите. Чем меньше будет в какой-то мебели кровать, 2 тумбочки, ну, может быть, шкаф, вот и вся обстановка в спальне. Ну, собственно говоря, такие маленькие рекомендации, которые могут существенно улучшить ваш сон, попробуйте их применить прямо завтра, ну или с завтрашнего дня. Всего вам хорошего. С вами был Бузунов Роман Вячеславович.